Сергея Зверева обвиняют в зверстве. Ну, просто король гламура решил сделать мир ярче и раскрасил корову в розовый цвет. Защитники животных от тюнинга в шоке. Они требуют привлечь Сережу к административной ответственности и изолировать от несчастных парнокопытных. В деревню мегастар пожаловал не один, а с певицей Еленой Голицыной. На природе Сергей Зверев выглядит более чем колоритно. Синие волосы, стразы и огромная платформа. Чтобы навоз и грязные животные не портили лук, Сережа решил сделать селу фэшн-прививку. Гламурить будем по полной программе. Днем будем гламурить царство, а ночью я буду гламурить тебя. Первым имидж сменил козленок. Из белосерого он превратился в черно-розового. Эмма девочкой стала и корова. Любители братьев наших меньших креатив не оценили. Подобные эксперименты они считают издевательством и требуют наказать горе-художника. Красиво. Хорошо. Видишь, как красиво.